Карман, я нічого не говорю. я говорю то, що лець ви завідуєте сейчас депутатами обласними. Я о, по народному кажу. <ривіт> ми до вас Звертаємося в уступі, а потім і в письменній формі. Розсмотрите, <ривіт> <ривіт> послушайте <ривіт> мене, розсмотрите наші ці проблеми на депутат, <ривіт> на, на <ривіт> раді депутатів <ривіт> і <И> передайте <ривіт> туди, <ривіт> у Львові. А ви заставляєте нас, щоб ми вам, щоб ми писали туди в Київ. you just deputados e put that все седые уже, да? Это настоящий рак для них, украинцы, поэтому они тут несколько неожиданно. Вы поймите правильно, тут все нормальные отцы, и дети, и деды туда, они в свое время все сделали, что от них родина куда их позвала. То, что меняется строй, форма общественного строя, это как бы не их вина. А они то, что нужно было, они сделали. Теперь вопрос, как дальше быть? Я считаю, что вопрос несколько шире, его нужно смотреть и пенсионное законодательство, там, сразу не решить. И там есть и пенсионные вопросы, и вопросы, вот, но единственное, что, как пример, допустим, мы несколько, некоторое время назад тут собирались, то есть, то есть, с Виктором Петровичем, да, и решать тут пытались. Но вопрос-то в том, что наверное, надо пересматривать какие-то предложения в целом по закону, может быть, давать свои предложения всего, но с его исполнением они а так получается, что вот допустим, если возьмем подписи японский, да, там всего раз, два-три, но там полторы э, тысячи долларов, там бесплатная медицина, там коммунальная и что-то еще, и сертификат правительства от обязательного исполнения. Но там тоже есть дискуссия, почему чернобыльцев становится больше. Да потому что никто сейчас не изучает, что дает последствия радиации и сколько вылезет в вы их детях, в вы их внуках что от этого играет, понимаете? И когда на следующий дольше задали вопрос, да? а сколько у нас Чернобыль, вы спрашиваете, не у того человека, у вас сливает. Rat... Сколько человек? Вот, сколько? Нет, сколько разовите, пожалуйста. 15 тысяч. 15 тысяч. Пить, пожалуйста, на основании какого документа вы говорите, ну, вышли, это говорите, Михаил? Ну, вы ж не знаете. Теперь я вам сейчас скажу, что должно быть для вас. Вот это документ Сумской областной администрации. Здесь написано, что того документа, главного, которого, на котором вы должны вот эту цифру выдавать, и он отсутствует. И отсутствует по непонятной причине. Это протоколы называются по области, которые должны вести четкое э, выдача и основание выдачи. И вот он мне пишет, да, распоряжение главы областной администрации было заплачено с часовой комиссии, ну, как бы всякая отписка такая, да, и написано вот, Врахович, я как бы одно, Врахович что жоден с часовой комиссии, По первичці правильності видачі посвідчень учасників ліквідації на святкування ЧС у трудових відносинах з Сумської обласної державної адміністрації не перебуває з'ясувати причини відсутності протоколів за 97 рік, встановити винних у їх неналежному зберіганні неможливо. ну ми ми що на сьогоднішній та день, Позвольте, та... я закончу, да? і здесь написано, далі, що з метою з'ясування фактичного місця зберігання двох примірників 4-го. свидания. Письмо 0838-02, х ну, в смысле на мою фамилию, буква такая, 17.05.2012 года. И по сей день, я не знаю, честно закончился посылка куда но ваш предшественник, Михаил Владимирович, да, от которого вы, может быть, унаследовали эту методу неотвечания, да, вот как получается, что нету этого документа. То есть у нас в Сумской области на сегодняшний день нет того документа, который регламентирует возникновение чернобыльца и его легализация. То как мы можем говорить, на скольких чиновников нужны сегодня чернобыльцев, откуда они появляются потом, как грибы после дождя? И никто не знает, откуда они взяты. Второй вопрос, кроме пенсионного и прочего. Давайте Да? Да, я знаю, что он не ответит, просто я не хочу. что касаемо э, пенсии за льготы за денег. лечение. лечения. Здесь люди сидят, которые обязаны по своему признаку, мужскому и прочее, вести свои семью вперед. Да? То есть не только там одевать, обувать, помогать, но ну, это обыкновенно мальчик. Но они главы семьи. они что, только на свое лечение получается уйдет. Ну как-то же надо понимать, что эти деньги, которые а государство не просто так назначило, никогда государство не того. Насыщие. Значит, было за что-то их давать, те льготы, чтобы люди потом пользовались. Но у них там ущемили, там пенсию, там дернули, как у кого на медведя, все забросились, и каждая собака считается шестью, или как слона отбили, там каждый комарик там радости. Не в этом дело. Здесь дальше идет то, что как раз вы сказали. Я поддерживаю все то, что вы до этого говорили, абсолютно верно. Тут вы должны согласиться с Николаем Алексеевичем, потому что не потому что я там поддерживаю, нет, абсолютно. Но то, что мы же его считаю, что мы должны еще какие-то предложения тоже внести туда. Не просто давайте требуем, но давайте донесем какие-то предложения в организации, потому что сейчас мы ну, превратимся в базар, реально мы не выработаем. Но в течение там сегодня, завтра, я знаю, в ближайшее время свести это под нуля, дать свои предложения, проголосовать это во всех организациях, да, передать это Виктору Петровичу для обобщения, и тогда уже будет с чем работать. То есть все предложения будут составлены, но ну, за государство. Потому что ну, мы не можем требовать, мы понимаем, что больше того, чем дать не дадут. Но хотя бы тогда в чем-то нам осужден Москва... можно сказать, что ребята, сегодня нет, сегодня всем поровну, да, вот делим вот это и вот это, вам вот пенсию сохраняем.